Всем привет! Сегодня вторник, 4 января. Собаки лают, потому что видят чужого человека, им незнакомого. Вон там Вовчик у нас, Владимир. Савелий тут пытается кататься на горке. Мама! Что, эта ватрушка не едет совсем? Да. Плохая? Купили вчера ватрушку. То ли она сдулась опять, да? Слабенькая. В фикс-прайсе. Не надо так делать. В общем, мы сейчас направляемся в сторону республики. Поедем, съездим до Денисовой пещеры. Покажем ребятам наши окрестности. Вот. И погуляем там. Попьем чаек на природе. Потом приедем, пообедаем. Сходим на нашу реку. Возможно, тоже перейдем в пещеру в нашу. И уже потом вечером хотим пожарить шашлычок. Отдыхаем. Вот такой вот у нас активный отдых. Спасибо большое. Я с удовольствием поснимаю. Когда его снимать. Все, давайте выдвигаемся Никто не тогда. протер? Нет, не протер. В общем, отправляемся сейчас в сторону Топольного. Топольное. Вообще в сторону республики едем. Немножко попутешествуем сегодня. Мама! Путешествуйте с нами с удовольствием. Новые мосты у нас делают. Ну, я говорю, у меня такое ощущение, что готовятся к строительству здесь дороги. Такой капитальный. Что мосты вот начали делать. Один за другим причем. Сейчас вот начнутся такие горы. Слушай, а тут как будто весна прям наверху, Сережа, смотри. Вообще. Я прям вспоминаю май, когда мы были в Горном Алтае. Прям весна, действительно, весна. Вот здесь машины улетают. Угу. Разгоняются и Коля, туда. про это место и говорю. Да, помнишь, вчера Коля тебе сказал? Это там, где машины улетают. Вот здесь вот, Да, ну прикинь, вообще ни отбойников, ничего нет. Вот, ты едешь первый раз по темноте. Ого, вот это пипец, тут горка. Тут вот моральник направо. Чем дальше мы отъезжаем от нашего района в ту сторону, тем меньше становится берез, становится... Так, у меня видео было в ту сторону, поездка в Степное. Теперь мы едем сюда, в сторону республики Алтай. Влада, короче, ездила туда, вниз дорогу. Да, у меня есть видео, мы вот вниз туда, это вот мы к друзьям в Степное ездили. А Я, сегодня... это видео видела. Сегодня наше видео... Стало похолоднее там было. Да? Там ветер. Вот туда дорога уходит. О, смотри, бачит как. Ну все, мы тогда двигаемся в сторону республики. По этой дороге мы еще, не знаю, по-моему, не снимали. Нет, не снимай. Ты не ездила туда уже, не знаю сколько. Дорога везде грунтовая. Там до Денисовой пещеры, там возле уже будет асфальт. Ну, здесь вообще снега нет, смотри, так. Солнечная часть, видишь, плюс еще видно. Да, ветра мало вообще. влияет. Снег Горы выпадает. голые. Голые горки. Сейчас перевальчик будет нормальный такой. А я не помню, что там. Подъем такой длинный. Где вы с мамой на льду катались, а где А язык, что такой счастливый? где язык выходит? да? Улыбается. Здесь уже такие более величественные горы, да? Мне нравится, что у них это Обрывистые такие. и растительность, да? Посмотрите, прям на этих. На отвесах прям. Угу. А вон там, смотри, Вов, следующие такие. Остроконечные Ага. такие.
Вообще, какая там высота. Ну, прикинь, вниз туда спрягать. Ну ты только о плохом, как всегда. Ой, смотри, там сколько льдин. Вообще разломала. Мощь. А лед-то какой. Гладь, зеркало. Вообще холодно. Там необычно, таких редко здесь я видел. Вон еще наверху, смотри, какой кусочек горы. Она вся. Здесь, конечно, вот эти горы дух захватывают. Камеры не передают. Всего-то от дома отъехали 20 минут. Как красиво. Вот это вот часть, она очень прям. Пейзаж, ну, видишь, здесь нельзя строиться. Здесь вот заказники всякие, моральники. Вот они, моральники идут. Забором огороженные. Такая уже зона, знаешь. Если нам будет потом остановиться, надо. Склон вообще, конечно. Лед. Язык это кладет. Ну, язык, типа, этот, как он называется? Ледяной язык называют. Она как языком наслаивается вода. Стекает, когда вот теперь она стекает, и как язык такой торчит. Такая у нас компания. Не отвлекайтесь от дороги, Сергей Николаевич. И тем временем мы приближаемся к первому поселку Тог-Алтай. Последнему. Хотел сказать, в России. Ну, первый после Топольного жилой. Последний в этом в Алтайском крае, получается. Да, с этой но стороны. последний в Алтайском Потому что крае. республика. Граница. Паспорт это взяли? Нет. Взял? Все, не поеду. Визы нету. Визы нет. Карантин. Когда у нас здесь проходил этот ралли Париж, Монголия, не видели? Все, Фотки скидывали. Тог-Алтай закончился. Старинные машины со всего мира ехали. Тут, вот наверное, по этой жилых дороге домов по 5, нашей, не и у нас более. там, да, они просто матерились, говорят, ну, у вас и дороги там в шоке были. Здесь у нас турбаза тоже вот она. Такая массивная. Да, ее вот еще все строят, ну вроде Нет, как она уже работает. все, она уже с этого Там года где-то машина функционировала. Турбаза Шинок. Там такие бревенчатые дома. Вот, турбаза Шинок. Шинок. Шинок, Вовчик, это водопад Домики такой. такие Знаешь, у них. да? А? Водопад такой Шинок называется. Здесь у нас есть У нас такая здесь. место достопримечательность. 70-метровый водопад. Каскад водопадов Ну, Шинок. один из них 70 метров водопад. Там знаешь? три водопада. Иван-чай, это чай. Иван-чай Алтай. Этот Инстаграм, ну, надо посмотреть, что они там. Березовый, смотри, как по хребту идет лесок. Да. Интересно так. Ой, что у нас лампочка загорелась? Канистру с собой взял. Взял? Точно? Капец. Я, кстати, думала о том, что там же ни одной заправки здесь нет. Ближайшая заправка в Солонежном. Ну, или Уськан. До Ускана мы, наверное, не доедем. Ты что, ты что-то же ехал? Это далеко. Дорога вот такая, как у нас. Не асфальт, ничего. Казник. Краевого значения
каскад водопадов на реке Шинок. Ну все выгорело. Редкие животные, птицы, выдра, кабарга, беркут, Камарга, это да, это... сапсан. Кабарга вообще у меня знакомый один фотки скидывал недавно. Вообще она такая страшная, капец, у нее клыки огроменные. Белая куропатка, пятнистый конек, сапсан, двухцветный кожан. Двигается под этим. Кто? Родник, говорю. Да, Родник наш да, двигается. подо льдом. А вот там про водопады, кстати, 12 зеленая табличка. Там не видно ничего. Вот туда дорога, вот на УАЗике туда в гору поднимают. Вот там 3 водопада. Вот водопад, водопад, водопад. Все выгорело. Одни названия только. Здесь, да, поднимают? Да, вот она дорога. И пошло на УАЗике. Ветрище. Тут, видишь, закрыто. Я думаю, не стоит заходить. Ну и вот длинная протяженная, да, речка. Если здесь до сих пор течет, протяженная речка, ну да, вокруг гор там. Вот туда надо, чуть выше. Ты доедешь, а мы пошли вот пешком. Ветер, конечно, ужасный. Так. Такая человечество. Вот, в принципе, сделали очень хорошо вот эти поручни из трубы, покрасили. Даже вот эти сварные швы вот прям зашкурили, все так идеальненько. Цвет красочки такой приятный. Это вот недавно в этом году только сделали. Мы ездили, не было. Очень, очень холодно. Очень холодно. Ну слушай, натоптано. Я, конечно, из тех, кто ходит. Ты там за Савелием следи, а я поснимаю. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they... Ребята, ну мы высоко добрались. Сердце стучит. Лёша хотел с нами, он бы поднялся. Но он проспал. Проснулся, говорит, езжайте без меня. Я не поеду. И вот как-то так.
Короче, Вова, ты еще дальше пошел. Обалдеть. Ну тут на самом деле, если с передышками идти... Короче, я к тебе. И спуск? О, ничего себе. О, мы залезли. Уже и дорогу не видно. Ага. Можно сказать, это вершина. Вот там долина. Ух. Долина. Ага. Ущелье. И вот по хребту уже, да? Тут уже не полезем. Ну да, конечно. Сколько? Так, ну теперь аккуратненько. Отдохнуть. Сейчас будет ничуть не легче. Что, подниматься, да? Да. А вот там еще. Смотри. Вон те вершины. А? Вершины все эти. Прямо виды. Фух. Красота. Дух захватывает. Знаешь, даже лучше идти по кустам, чем по вот этой вот притоптанной. Она более скользее. Ребята спускаются. Слушай, поджилки трясутся. Конечно, еще бы. Главное вниз не смотреть, только на тропу. Ой, скользкие ступени. Я говорю, летом-то здесь. Ну да, летом полегче. Летом полегче. А сейчас тут Накатанных обледенелых нет. со снегом. Снег он еще это. В общем, ребята молодцы, забрались на самый верх. Кто хочет адреналинчику, приезжайте, мы вам его устроим. Слушай, у меня видок, там шапка и капюшон, и плед. Все как надо. Марфа Петровна. Мы идем в Денисову пещеру. Это местная достопримечательность. Зашли в Денисову пещеру. Что, тут свет не включается? Ух, вообще тут, конечно, это не Кункурская ледяная пещера, где подсветочка есть, тут просто все темно. Короче, здесь будут огромную площадку делать и выносить вот эти все археологические, то, что нашли, будет здесь типа музея. Пещеру хотят закрыть, чтобы не мешали раскопки. Короче, ребята пошли в пещеру. Вот такая пещера. Серега говорит, что там летучие мыши, потому что здесь как они прицепляются к этому и висят. Вы думаете? Конечно, вот разные летучки. Какой год? 1930 год. Где? А вот. Вы... Ну, я говорю, здесь давно люди живут. Что написано? Жилстрой. Жилстрой или что написано? Жилстрой. Какой-то строй. 2000. Сява, иди сюда. Ой, мамочка. Тише кричи, а то Мы когда зашли в тот раз, на нас таких штук 20 вылетело. Блин, они вон они сидят, слушайте. Капец. Мыши летучие? Смотрите, вон она висит. Это направо поверни лицом. Нет. Не мыши, то есть это, видишь, что сидят волжи, они Слушай, так страшно. дальше куда-то уходит. Да. Капец. Мы там еще никогда не были. Ну и что туда есть? Страшно. Смотри, там вверх ступени. Сава, блин, ну что?
Да слушай, здесь они просто сидели, что ли? Там дальше сидели, а дальше там ничего нет уже. Ага. Ром, тупик уже, все. Короче, диггеры. О, там тут пищит еще. Тихо, тихо. Да, солнечника. Тут же под наклонкой. Мы что-то поползем, что ли? Смотрите, какие своды. Вообще красотища. Снежанка, Ну, посвети, Вовчик, чтобы я это засняла. смотри, какие своды. Там как красиво. Вы чувствуете, как тут тепло? Жарко, тут жарко вообще. Жарко, реально. Даже пар не идет. В пещере, кстати, вы знаете, постоянная температура держится. Нам рассказывали, что где-то +5, и температура постоянная. Савелий, не заваливайся. Ну еще, мне кажется, Серега, вот ты говоришь, они сидели. Я говорю, что здесь они не сидели, и все. Мужики расскажут, что здесь летучие мыши были. Короче, у нас тут такой адреналин. Вообще жизнь. Я сюда 3 раза иду, и 3 раз адреналин тоже, да. Ну что там, больше-то ничего нет. Я надеюсь, что больше никаких не будет больше. Атмосферно? Атмосферно. Слушайте. Ой, я не боюсь. Тихо, тихо. Особенно при спуске. Сколько? Да. Аккуратненько, Я ребят. прям качусь. Ой, кабанов пропустила. Сава, давай заднюю. Вот еще. Или Я ты ещё в ту редками? сторону не трогала. Вот тут 2 штуки такие здоровые. Вообще. Вкусно, Сава? Ты сама попробуй, бери с куста. Нет? Они колючие, конечно, вообще. Да. Колючие. Вот такие огурцы 4 января в Сибири. Вот. Ух ты. Ух ты, какие. А, Еще здесь. я там еще не ходила. Иду, возвращаюсь. Сегодня у нас 5 января. Мы уже возвращаемся из города. Ездили в Бийск. Отвозили наших родственников на вокзал. Съездили по своим делам. И у нас сегодня такая погода совсем не для поездок. Сидеть бы дома, да нос свой не высовывать. Дороги заметены. Непонятно, где середина, где край. Едем на ощупь, можно сказать, по центру дороги. Когда едет встречная, прям вообще тяжело разъезжаться. Надеюсь, медленно, наверное, мы доедем до дома. 2 КамАЗа. Очистительные камазики Полные стоят. стоят полные. Сейчас поедут. Наверное, в эту сторону поедут. Гор практически не видно. Сейчас будем подниматься на первый этот Солоновский перевал. Дорога, гололед. Еле едем. Посыпали чуть-чуть. Да, чуть-чуть здесь у нас посыпано. Потому что тут такой достаточно серьезный перевал. Поднимались, там и не было посыпано. Кусовали. Причем, да, кстати, посыпано-то на подъем. На спуск не посыпано. Хорошо, что тут можно выбирать себе. Хочешь, едешь по правой, хочешь по левой стороне. Ну все, осталось преодолеть 4 деревни, райцентр и доехать до дома. Ну что, заехали мы наконец-то в Солонечное. В принципе, за час мы доехали. Ну вот, с перевала я засекала. Так что вот так.
В центре мы уже. Сейчас покажу вам немножко наши центральные новогодние убранства. Вот так у нас дом детского творчества украшен. Весь мигает, моргает. Тут площадь. Елка. Елка у нас живая всегда стоит. Гирлянды длинные, растянутые. Это ДК. Ну и в принципе все на этом. Ну тут немножко вот возле школы фонари горят. А дальше все темно и глухо. Нет, тут еще по улице есть фонарик. Фонарики даже. В общем, до Солонежного добрались. В Солонежном нас такой снежок настиг. Местные тут зовут это белые мухи, да? Ну Я раньше не слышала такое. Белые мухи летят. да, почти. Нет еще, кстати. Мы еще, кстати, в Солонежном только едем. Ну вот, наши трехдневные путешествия, думаю, завершаются. Поездка до дома удалась удачно в столь заснеженную погоду. Правило, кто сидит на пассажирском сидении, тот открывает ворота. Работает, наверное, у всех, поэтому я на воротах. Сережа выгружает Савелия. Сейчас закроем и скорее домой. Вот так вот. Ой. Собаки лают. Дом не пускают. Сейчас пройдем, пробежим, посмотрим, все ли у нас сделано. Мальчишки на хозяйстве, опять же, третий день. Вот. Большое вам спасибо, что смотрите наш канал. Не забывайте ставить лайк, не скупитесь на комментарии. Это поможет развивать наш канал. Всем большое спасибо. Всем пока-пока. Пока-пока.